Добрый день, дорогие мои котята! Сегодня мы с вами поговорим о таком важном и уникальном продукте, как куриные яйца. Это продукт, о котором каждый бодибилдер должен знать и обязательно его употреблять в пищу, наверное, каждый день. Следует заметить, что содержание незаменимых аминокислот в яйцах превышает их количество в молоке, а также мясе и, естественно, продуктах растительного происхождения, приблизительно в 3 раза. Чем яйцо прекрасно? Часть яйца, в простонародье называемая белков, состоит из высокоценных белков. Это овальбумин, овоглобулин, канальбумин и также менее ценные, но тоже важные белки овомукоиды, овомуцин и самый известный лизоцин. Альбумин. Кстати, это первый из белков, который исследовали, почему, собственно, белок и называется белком. Третье яйца – это желток. И он включает из себя наиболее полноценный белок ововитилин. Его что-то около 18% в желтке. В желтках содержится также значительное количество жира, липоиды, холестерин, витамины А и Д, минеральные соли. Значит, в первую очередь, белок, который содержится в белке, употреблять его лучше в виде денатурированном, то есть сваренном. Почему? Употребление в большом количестве сырых яиц ни к чему хорошему не приведет, во-первых, потому что существует такое заболевание, как сальмонеллез, получив которое вы ощутите большое количество новых интересных ощущений. Вот. А во-вторых, белок содержит ингибитор, то есть такую штуку, которая тормозит фермент трипсин, который, собственно, и помогает расщеплять пищу. И если вы будете есть большое количество сырых яиц, то они станут плохо усваиваться и отправятся в большом количестве, собственно, не в организм, а дальше. Сами знаете, куда они отправятся. Что по поводу желтка? Сырой желток тоже не так полезен, как казалось бы. В нем присутствует тот самый белок авидин, вот, который будет полезен в виде сваренном, но не так полезен в виде сыром. Почему? Потому что он притягивает к себе витамин H, и это создает такой совершенно нерастворимый и неудобоваримый для организма комплекс. Вот. А витамин H – это вещь довольно важная в организме человека. Вот. То есть этим самым вы себе просто-напросто вредите. Соответственно, мы понимаем, что сырые яйца употреблять в пищу не стоит. Какие же тогда употреблять? Их можно приготовить в виде яичницы, омлетов, вкрутую, восьмятку. Но какой же предпочтитель? Опять же, были произведены многочисленные исследования, и было решено, что денатурированный, сваренный, то есть твердый уже белок усваивается максимально. А вот с желтком не все так просто. Если желток полностью сваренный вкрутую будет усваиваться у вас довольно долго, ну как долго, часа 3, может быть, чуть больше, то желток, сваренный в восьмятку, он усвоится значительно быстрее. И утилизация и усваиваемость такого продукта, как яйцо восьмятку, в принципе произойдет за 1,5 часа полностью. То есть вы получите прекрасный состав макро, микроэлементов, витаминов, которые там присутствуют. Многих будоражит такой вопрос: а как же холестерин, находящийся в яйцах? Да, действительно, холестерина в яйцах много. И он может конкурировать даже с жирной свининой в этом аспекте. Но нужно не забывать, во-первых, что возраст бодибилдеров довольно молодой, то есть до 30 лет подавляющее большинство, порядка 90%. И этот вопрос их вообще, в принципе, беспокоить не должен. Еще учитывая тот факт, что все время они должны прогрессировать и расти. А холестерин – это очень важная вещь в росте клеток. Клетки наши должны развиваться, увеличиваться в количестве, то есть от чего мы, собственно, растем.
наша мышечная ткань. И к тому же холестерин для нашей эндокринной системы это не менее важная вещь. Почему? Потому что гормоны, а в том числе и всем известный и любимый тестостерон, который просто необходим для нас, для людей, занимающихся атлетизмом, бодибилдингом и всем остальным, то для его производства в организме человека холестерин просто необходим. Поэтому, как мы видим, это не только не вредно, но и полезно содержание холестерина в яйцах. Сколько же в среднем должен съедать молодой или не очень атлет? В среднем, если вы съедите порядка 6 яиц в день, ничего с вами не случится, а диатеза у вас не будет, а только будет польза. То есть 6 яиц в восьмятку придаст вам красивую фигуру при ежедневном употреблении, не забывая остальных продуктов, конечно, и не нанесет никакого вреда. Сегодня мы с вами поговорили о яйцах, не забывайте о них, следите за нашими обновлениями, ставьте лайки, да пребудет с вами Анатолий.